Выходите на связь. Я Вильбо 353. Я так понимаю, вы останавливаетесь. У вас крупнокалиберные пулеметы на борту. Включи свет на палубе, выйти с поднятыми руками. Вот. Сколько у вас раненых? Прием. Мне нужна помощь! Мне нужна помощь! Скажите, прием. Мэйдэй! Судно! Такие географические координаты. 44, 51, 0, 36, 23, 4. Нуждаюсь в помощи! Нуждаюсь в помощи! Руки вверх! Всем на судне! Руки вверх! Сколько там экипаж? При наличии у вас оружия или рук под одеждой будем открывать огонь на поражение. Лежачие раненые! Лежачие раненые! Мне нужна помощь! Раненые! Надайте помощь! Надайте помощь! Среду помощи! Сколько у вас раненых? Прием! Мне нужна помощь! Мне нужна помощь! Скажите, прием. Мэйдэй! Судно! Такие географические координаты. 44, 51, 0, 36, 23, 4. Нуждаюсь в помощи! Нуждаюсь в помощи! Находящийся в районе плавания Керченской протоки. Я шхуна 176, 175, Десна, 57. Рухаюсь по Керченській протоці до Чорного моря. Намірів застосування зброї немає. Збройної агресії немає. Зброю не застосовую. Автоустановками не обертаю. Дію згідно правил та договорів України та Російської Федерації щодо українсько-російського державного кордону та співробітництва щодо Керченської протоки. Я шхуна 175, прием. 175. Десну 47. Вышел за 12 миль в тонну. Там застосовують збройної агресії, зброю не застосовують. Немедленно застопорите ход, иначе я подкрою по вам огонь. Прием.